Холодное, но не космос, горячее, но не пламя. Ему не хочется покоя, стучит оно в груди, тук-тук-тук. Предлагаю вашему вниманию исследовательский проект «Стук моего сердца». Я решил изучить влияние физических нагрузок на работу сердца человека. Я взглянул на Оливна и смотрел энциклопедию и познакомился с работой нашего сердечка. Понял, что оно имеет большое значение для всего организма и узнал о работе сердечно-сосудистой системы. Чтобы узнать размер собственного сердца, можно воспользоваться простым и доступным способом. Сжать руку в кулак, считать, что сердце будет именно такой величины. Я продолжил свое исследование дома и измерил пульсы папы, мамы, брата и сестры. Поехал к бабушке, измерил ее пульсы у дедушки. Мы вместе с мамой записали все данные. И вот как интересно получилось. Дедушка самый старший в семье, а пульс у него самый маленький, а я самый маленький, а сердце бьется быстрее всех. Значит, возраст влияет на пульс человека, и с возрастом пульс уменьшается. Мне так понравилось слушать биение сердца у людей, что я решил послушать биение сердца у своих питомцев, у хомячка и кошки. Я услышал, что сердце бьется, как и наше, только очень быстро. А когда мы с папой поехали в деревню к дедушке с бабушкой, мне разрешили посчитать пульс у лошади, а потом разрешили покататься на ней. Это было самое приятное. Из всех животных хомячок оказался победителем. Здесь видно, что чаще всех бьется сердце у маленького хомячка, а медленнее у большой лошади. Значит, размер тела имеет значение, и чем меньше тела, тем быстрее бьется сердце. Также я узнал, что можно слушать биение сердца, приложив ухо к груди. Я послушал биение сердца у своих друзей. Еще биение сердца можно определить по пульсу и посчитать удары. Ура, я этому научился и могу посчитать своим друзьям. На следующее утро я решил мерить пульс у своих сверстников. Теперь я знаю, как врач узнает биение нашего сердца. Он слушает специальным аппаратом, который называется стетоскоп. Мне дали возможность послушать биение сердца стетоскопом. Я услышал тук-тук-тук. А еще я понял, что если немного побегать или немного поволноваться или очень сильно испугаться, то сердечко будет биться чаще. Вместе в группе решили выполнить объемную аппликацию в виде сердца. Покажите, где находится сердце. Приложите к этому месту бумажное сердечко. Теперь мы знаем, где находится наше сердечко. А еще мы знаем, что оно спряталось за любыми. Ему там уютно и тепло и безопасно. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Каждый слышит этот стук. Вправо, влево не гляди, я живу в твоей груди. Нет ни сна, ни покоя. Знают все, что это такое. В мир любви и счастья дверца человеческое сердце. Берегите свое сердечко, относитесь к нему бережно. Оно работает день и ночь, даже когда мы спим. Прислушайтесь к своему сердечку.